Что, вкусно? Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метелью пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка, серенький, под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Молодцы. Еще не все! Еще не все! А спойте эту звездочку. Чу снег по лесу частому, Еще под не еще. полостном скрипит. Лошадка махноногая торопится, бежит. Лошадка махноногая торопится, бежит. Везет лошадка дровеньки, а в дровнях мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Теперь она нарядная на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла. Все, теперь еще один. Молодцы. Спасибо, А вы не против, если мы вас сфотографируем? Да не, не против. Мы уже становимся, привыкать начинаем к звездам. Ну и правильно. С Рождеством святым вас, люди! Дверь пошире открывайте. Христослава, принимайте. Нынче ангел к нам спустился и пропел: Христос родился. Мы пришли Христа прославить, а вас с праздником поздравить. Рождество Христово, на душе светло. Праздник святого, солнышко взошло. Небеса так ясны, белый день в ночи. То младенцу в ясли шлют звезда лучи. Стало плотью слова ради наших бед. Рождество Христово, вечной жизни свет. Пречистая Дева Мария Иисуса Христа породила, в ясли положила. Звезда ясно сияла, 3 царям путь показала. 3 царя приходили, Богу дары приносили. На колени преподали, Христа величали. Ой. Вот волхвы с востока идут, взяв дары, не глядя на труд. Через пустыню к Божьему Сыну долгий совершают путь. Через пустыню к Божьему Сыну долгий совершают путь. В Вифлееме царь нам рожден, золотом почту его трон. Века вечно, бесконечно царствовать будет он. Века вечно, бесконечно царствовать будет он. Ладан дар несу я Христу, он с небес пришел в нищету. Песнопения и моления наши идут к нему. Песнопения и моления наши идут к нему. В Рождество вам пожелаем, пусть придет удача в дом, чтобы радостно, уютно, хорошо жилось во нем. Пусть вас Бог оберегает, пусть здоровы будут все, пусть идти вам удается лишь по белой полосе. Спасибо, Дорогой девочки. наш человек, с Рождеством Христовым, пусть ваш мир и пусть ваш век будет не суровым. Боже, хлынет благодать в душу и в дыхание, чтоб не знать и не встречать боли и страдания. Ясных дней вам и открытий новых, дорогой наш человек, с Рождеством Христовым! А за колядку получите Ночь, чтоб людям страдающим в мире помочь, хвалу я пою ему одному, Христу моему, Христу моему.
Может, тебе отдать что-нибудь другое? ये जी सबसे बेहतरीन दादा इस दुनिया का और ये जो पीछे लिखा हुआ है покажите сзади что там написано ये देखें जी इसके चार पोतियां हैं और 3 पोते हैं जी ये इन्होंने इनको ये अब आज इनका क्रिसमस है तो इसको गिफ्ट किया हुआ है जबरदस्त ну все хватит все о вот такое самую лучшую рубашку Дедушка что? ये देखिए जी ये इनको शर्ट गिफ्ट की है जबरदस्त Да. हाँ तो दोस्तों ये मेरे दोस्त है वितालिक इन्होंने मुझे ये गिफ्ट किया है जी देखिए जी टूरी फूड एंड ट्रैवल की शर्ट और ये देखिए जी पीछे से बहुत बहुत शुक्रिया तो वालिद साहब की वीडियो आपने देख ली है ये उन्होंने वालिद साहब के लिए और ये शर्ट मुझे दी है बहुत बहुत शुक्रिया वितालिक